54, 14 сентября. Покорям самолеты. Иносит. Всех танкистов и кто к ним присоединяется, возложить цветы к памятнику, к генералу Кузнецову и провести награждение наших товарищей, офицеров и трапорщиков. И на этом митинг будет закончен. Пожалуйста, давайте возложим цветы, а потом почти память молчания тех, кто у нас сегодня воюет и погибает. Благодарю. товарищи, День танкиста у нас отмечается с 1946 года. Сначала он был назначен на 11 сентября, а потом в 80 году его взяли и утвердили 2 воскресенье сентября. И с того дня танкисты празднуют свой праздник, День танкиста вооруженных сил. И независимо кто где служил, если он служил в танковых войсках, в армии, в танковых полках, так далее, и так далее, все они считаются танкистами. Мы, Союз офицеров, присоединяемся к поздравлению всех танкистов сегодня с праздником, пожелать им здоровья, вот, счастья, чтобы они все было И танкисты те, которые сейчас на востоке Украины, тоже им хотелось пожелать счастья, здоровья и хороших побед. Телефон будет только у меня. Усвоение звание Старший Прапорщик. Оверголу Василию Ивановичу за активную работу в Союзе Офицеров с и удостоверением с учениями удостоверения Союза Офицеров. Александру Степановичу за активную работу в организации и председателю Перещепинской организации Союза офицеров. Присвоит очередное воинское звание лейтенант Похневского Николаю Александровичу. Учением... Присвоит очередное воинское звание лейтенант Падченко Анатолию Леонидовичу за активную работу с учением звание лейтенанта, значков, значка Советского Союза. Наградить Батченко Анатолия Леонидовича орденом за заслуги. уважаемые офицеры, солдаты, сержанты, еще раз выражаю вам какое-то искреннее желание быть здоровыми, сильными, крепкими. Всех поздравляю с праздником, днем танкиста. Вот. И буквально несколько слов с Испании. Этот аппарат, он единственный в Украине. Есть его аналог у депутата Верховной Влады, но он более прошлых лет. А это самое современное. Для меня это костное значение. Но, шановные друзья, я хочу... Подякувати ні, подякувати і тим танкістам, які зараз в Черкаському ремонтують башкути і дожді запросити мене. Завтра чикла. Затратник mezi pány Tikačka a Lahou, Falkička to je to malé, to